А всем хай, дорогие друзья, с вами Громовер, и сегодня я в этом видео уроке я покажу, как приватить. Да. Итак, для начала вам нужно построить заготовку дома, то есть то, что вы хотите заприватить. Далее вы прописываете команду want, чтобы получить топорик, который поможет вам приватить. Для начала вы должны выбрать первую точку. Если это квадрат, то все должно быть чисто по диагонали, если вы хотите, чтобы это квадрат. Если был прямоугольник, просто помечайте вторую точку, пишите такую команду expand, допустим, 1000, тогда допустим, 1009. Вот неизвестное направление, что-то оно пишет, но я не понимаю. Честно говоря. А, вот. Все, я понял. Извините за ошибку. Так вы пишете down и up, чтобы ваш регион расширился, да. Далее вы пишете, чтобы назвать его rg. Клайн, называйте свой регион, допустим, хода да, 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 да. Проверяем, правда ли наш регион создан. Берем палку. На большинство серверах вот ваша ваша заготовка дома за Вот только вот до сюда все. то есть ваш дом заплевать. Вот так вот. Да. Ну, я просто эту стену не заплевать, так что на нее можете не обращать. Вот, все заплевать. Все. Чтобы отключить ПВП, вы пишите РГ флэг. Пишите название региона Хаджи. Пишите ПВП Дэнни регион отключено. А чтобы включить, просто пишите ПВП. Вот. Далее, чтобы кого-нибудь добавить, вы должны написать РГ. Если вы хотите, чтобы он с вами был в еще мог добавлять других игроков, все такое, вы пишите РГ А О в мир. Название, то есть региона и игрока. Вот, то есть, чтобы удалить, вы пишите команду РГ РЕМО. В зависимости от того, куда вы добавили. Еще, кстати, добавление ADD-Мембер, чтобы просто мог открывать сундуки, ломать блоки. То есть, да. Чтобы удалить из главного владельца, впишите RGRMOVE Owner, название региона игрока. То есть, да. А чтобы удалить из ADD-Мембера, RGRMOVE Мембер и название игрока. Вот так. Все. Ну и в принципе все. И чтобы проверить, самое главное, чтобы проверить, кто у вас в регионе есть, на некоторых серверах серв серв есть доступ, а есть нет, пишите рога инфо. То есть. И вам пишет, кто здесь. То есть так, да. Ну, дорогие друзья, на этом все. Ждайте следующих серий. То есть этот видеоурок был короткий, но все-таки надеюсь, вы что-то из него хоть запомнили. С вами был Громовер. Всем пока.